Один из уютных паровых каминов поставили в поселке Княжье озеро. Заменили биокамин на паровой, потому что наши паровые привлекают внимание и горят реалистично, и это уже замечает не первый, не второй наш гость наших шоурумов. Поэтому приходите, сами лично убедитесь. И сегодня у нас заключительный монтаж по паровому камину в Княжьем озере, Подмосковье. Красиво здесь.